друзья, вы на канале Клевая Рыбалка, меня зовут Вячеслав. И сейчас вы видите наш термометр. Вот он. Сейчас немножко потеплело сегодня. 30. Утром было 39, сейчас 34 градуса. А внизу, конечно же, еще холоднее. То есть, как вы знаете, тепло поднимается вверх, холод вниз. Но сегодня мы поедем, получается, на реку, и там будет действительно холодно. Так, сегодня мы с собой возьмем мясо, жеребятина тушеная с овощами в термосе, чтобы горячее было. Мария Васильевна готовит вкусно. Так, ну вот, друзья, собрались, выдвигаемся. Ну вот, друзья, мы уже в машине. Сейчас мы едем на место нашей рыбалки. Здесь у нас рыбак Василий уже со стажем. И новые, как сказать, начинающие рыбаки. Кто у нас там находится? Как зовут тебя? Ян и Татьяна. Немножко расскажу. Татьяна, в общем, в этом году приобрела сертификат на однодневный тур. Вот. И сейчас вот мы ее вывозим сюда на рыбалочку, и она взяла с собой сына. Вот. Будут обучаться рыбалке подледной. Василий с нами едет просто за компанию. Вот так вот мы едем. Дорога, получается, выезжаем из Якутска. У ребят есть на их странице полностью описание, как доехать до места рыбалки. В общем, пригласили нас товарищи из страницы, инстаграм страницы Рыбалка на Ермолке. Все ссылки на инстаграм, на контакты будут в описании под роликом. Так, вот, друзья, мы подъехали вот к такому интересному месту. Место довольно действительно интересное, недалеко от города Якутска. Вон там виднеется дым уже города Якутска, как бы. И здесь вот наш, собственно, гид, кто нас и пригласил на эту рыбалку, по-моему, стоит, нас ждет, Федот. Также тут имеются другие рыбаки, как вы можете наблюдать. Хоть как. Ага. Так, друзья, вот мы зашли в теплый такой домик. Сейчас нам Петр, владелец вот этого рыболовной, так скажем, базы, сейчас нам расскажет про свое место и что мы сегодня будем делать. Вот мы сегодня в гостях опять, вот, и сейчас послушаем Петра. Так, Петр, ну расскажи вот сейчас вот где мы, что. День, уважаемые подписчики Клевой Рыбалки, мы находимся в местности в Мегано-Кангласском районе, в Жанхадинском мыслиге. Называется Курия Ермолка. Ну, занимаемся уже 3-й год. Ну и вот людям делаем досуг, услугу, чтобы душой и телом люди сюда приезжали и отдохнули. Приглашаете всех, да? Всех приглашаем, да. Сколько стоит услуга, в основном спрашивают сразу? Прайс, конечно, у нас в инстаграме есть. А так, с человека мы берем 2500, соответственно, все входит. Получается, люди приходят чисто в теплой одежде, ну и с едой. И мы услуги делаем, потому что они приходят сюда, удочки раздаем, потом в конце вечера перед уходом они смотрят тычки. Даже, да? Да. Про помещение можете маленько рассказать? Да, ну помещение мы сами сделали. Получается, каркас обычный из железа. Закрыли ОСБ и внутренне пенофоном, получается, обшивку сделали. Ну и вот евровагонки. Все.
более подробно, более красиво, чтобы было сделано. Так, сколько человек может рыбачить? Ну тут человек где-то, если вместиться, 8 человек спокойно может рыбачить. А так принимаем заказ до 10 человек. Но все равно люди не будут сидеть и рыбачить. Кто-то будет кушать, кто-то будет разговаривать, а кто-то будет рыбачить. Ровно тетки городе на краки стакан. Резервный бар. Такая рыбалка на Ермолке, друзья. Еще плюс наклейка на ящик рыболовный. Сразу наклеим. Сейчас. Отлично. Спасибо. Вот. У нас там идет популяризация подводной рыбалки в Урал. Я была Югусей выбирать. Она бегет на мере. Я махну на угол чахагар. Он там дым бегает. Когда на все мне будет дым. Сададр бегает бегает. Спасибо. Спасибо. Спасибо огромное, ребята. Мы, конечно, тоже не с пустыми руками. Ну и, конечно, традиционно тоже вручим сейчас свои наши подарочки. И ну, сначала пообедаем, потом, наверное, вручим и будем уже рыбачить. Tapi itu gue kita tahu apa tuh katanya. Lekat semua kan kita tahu apa. Mana ada kisaran. Kan dia. Oh, bikas kayak gitu. Gaz itu tak. Mana dia? Mana ada nak foto cebit. Так, друзья, у нас тоже есть подарки для вас. Вот такие вот календари. Лунный календарь рыболова, созданный на фазе, по фазам луны, активности клёва рыбы. Вот. Ну, это вот традиционный мой небольшой сувенир, который я ребятам преподнесу. И хочу вашему вот здесь вот повесить один, чтобы рыбаки, которые приходили к вам, они смотрели, вот я тут с автографом, сейчас еще могу здесь пожелание написать. Скажите вам. Бина dari чой булокта, что чой булокта. Сюда, на наш ящик. Пускай она напоминает нам рыбалки на Ермолке. Микрофон вот стороны команды. Dari tawaraskan Anton terus video tadi. Ano ito? Ora para layo. Kiko. Kiko. Секретный Александр. Того тебе доктор мне. Он не доктор. Бастаковалы. Ну зато первый. Первая рыбка. Ага. Ким не малый на вот. Акулова-то типа. Ходил она бахтин. Неля. Туда неля. Ini kapta. Mana? Mana daerah kana hava. Bakam sih deh, Bang. Ими ёршик-то. Пойдем где? Man tadi kini hit ndil hava. Так, сегодня мы в гостях. Рыбалки на Ермолке. О, молодец! Красавчик! Иди, Вадь. Да, наконец. Всё. Да, я. Jadi cik beng kita. Beng kita kan. Пригласили. Beng minum doang aja. Putar doang ya. Так, ну вот, друзья, уже рыбалка начинается. Где-то в 4 часа уже тут начинается клев. 4:10, 4:20, где-то вот так. Вот. Смотрите, сколько уже на данный момент поймано. Вот, довольно экземпляры неплохие. Средний такой. Сорога такая средняя. Вот. Ну что ж, давайте, сейчас уже начнет темнеть снаружи.
Посмотрим, как смотрится. Вот такое вот место. Уборная. Город Якутск дымит. Вот здесь наши автомобили гости паркуют, значит, вон там кто-то уже рыбачит. И, собственно, вот все чистенько, люди убирают за собой. Вот здесь недалеко работает карьер. Ну, тут дрова, отопление, все. Я рыбу словил. Какая это рыба? Не знаю. Видишь, вот у него глаз красный. Угу. Вот она красноглазка называется. Неудивительно. Ну, сорога. А там еще другие есть, нет? С белыми глазами. Наверное, О, кровь! Странная Володя. Как поправить? Надо поправить хочу. Так странно выглядит. Опа. Поправить можно, то странно. Так, ну вот, друзья, обустроились. Сейчас вот поспрашиваем, на что клюет, собственно, здесь. Что у вас обычно клюет здесь? Какая работает приманка? Ну, в основном клюет на опарыш. На опарыши, да? Да. А вот разноцветные опарыши, на какой из них? На белый, на красный или без разницы? Ну, в основном белый. В основном белый. Ага. Опа! Это мой, это. Казатай. Рыбка будет. Ой, я. Забудьте от крючка делать. Испытание, давай, рыба, делай. Работай. А вы сразу скажите все правила, потом буду рыбачить. О, почти хаята дети. Молодец. Ну, еще вот такая леди. Дядька. Ну вот, друзья, клюет как из пулемета, как говорится, без остановки. Ой. То есть рыба тут есть. Так что, сейчас у нас 17. Уже 40 минут как клев. О! Давай, не было канала, вообще. Сига только покатить. Метнемін. Маңы қағып Остановушка. Астанға тоқа бітіреді. На балансир. О, я. А чё говорили? А? Сейчас берем он бираст. Уже? Знаешь, идея, как на поле. Основарный, да? Аллах. Ну, Че я? Ой. Вова уже все. Подойти треба. вот она, я... Ben balıkçıvatım diye defa yukarı da. Рыбалкой, Ben balıkçıvatım diye defa ne? это боловная болезнь. Наверное, как красиво. Оу, Ну, он mana kutuk tadi, hati ya. Ага. А, то легко.
Кальмар номер 1. Вообще было, не видели. Ну кальмар редко клюет, но... Да нет. А? Контроль еще видно. А. Когда ты не Когда? Все равно было хангали. Даже без наживки клюет. На голый этот крючок. Егор будет идти, какая это. Забрасываем мормышку без ничего. О, сразу клюет. Потом туда было выходит. Я думаю, мы тут прикольно. А сколько подписчиков? Слова. А, Сколько подписчиков на канале? Подписчики, да? почти 592, по-моему. На ютубе? Ага. На инстаграме? 28 тысяч, по-моему, 29. 29 тысяч. 29 тысяч. Да. На инстаграме? Итак, друзья, сейчас идем, отправляемся на проверку тычек на Налима. Вот, хотим посмотреть, как ребята ставят тычки при помощи бура и проволоки. Как кто расскажет? Бур, да, будет. Это новый бур. Круповерт, да? Ну как? Быстробур. И батарейки. Реверс, да, это? Ага. Ну. Так, Ну, работаем с 2021 года, получается. В 2021 году, после того, как уволился с работы, начал себя искать, уже чем можно заняться. Вот именно интересная была тема туризма. Ну и начал сначала как бы арендовать оборудование, вот эти камеры, палатку, печку. Потом уже как-то, ну, спрос не таким уж большим был. И после этого начали уже как бы рыбалку подключить. И потом в 2021 все уже как бы начали. Уже клиентов становилось, как бы каждые выходные уже начали приходить. Ну, в общем, палатка, когда тебе говорят, палатка? Начинали с палатки, да, получается? Начинали с палатки. И сейчас вот уже как бы с каждым годом вот мнение клиентов слушали, уже как бы удобства делали. Ну и из-за этого вот в 2024 году, получается, этот домик построили. Ну и, соответственно, с комфортом люди рыбачили. Ну, как бы им это, как сказать, ну, выгодно или как? Ну, что идем, когда было? Ну, домик показал себя как бы лучше. Да, лучше. С какой стороны. Люди ищут комфорт. Параллельно, получается, у нас возле речки есть территория, ну, это как бы родовая. Наш дед, получается, в свое время там картошку сел, и сейчас эта земля уже как бы там занимается этим земледелием брат, старший родной. Ну и там есть маленький такой местность, территория. Там я построил летнюю базу отдыха тоже. Там люди приезжают, тоже вот отдыхают, рыбачат. Ну, тоже вот получается 2023 год мы домик поставили, палаточный домик. Тут тент, сафари тент называется. Ну, клиентов было достаточно летом, мы довольны. Получается, в этом году будем развиваться дальше. Что за? Ну и А почему продвигаться, звезда? Он такая. развиваться. Получается, в прошлом году мы работали со школами.
Детям очень понравилось. И в этом году хотим, ну, как гендерное воспитание именно вот детей, которые без отца, вот, которые растут, им так вот внимание обратить и вот изучить вот как подводную рыбалку, вот, подходы. Вот. Детям очень интересно было в прошлом году. В этом году планируем вот, с общеобразовательными школами работать. Ну и клиентов, конечно, у новичков, те, которые не умеют, приезжают. Тоже вот учим. Интерес проявляется у людей. После нашей рыбалки они сами вот приобретают палатку, печку тоже. Ну, досуг людям делаем. Этот домик получается у нас экспериментальный. И если видим то, что людям нравится, и в следующем году думаем поставить еще один домик, ну хотя бы еще 2. Ну, как пойдет, посмотрим. Дальше больше. Стоять на одном месте не будем. А по планировке домика что? Как вот, ну, такое решение, как вам показалось? Именно расположение. Ну, такой домик мы посмотрели у вас в канале, получается. Вот, благодаря вот вашему каналу мы посмотрели, как в Тайменном люди рыбачат. Домик, вот как хороший такой тоже поставили. Ну вот мы подумали тоже сделать такой домик. Ну, немножко большой. Ну тут получается вмещается где-то 10 человек. Рыбачит, ну 8 человек, 8 лунок можно сделать. В принципе, большой компанией можно приехать и отдохнуть. Ну, особенность, я так понял, вашего вот этого домика чисто дневная рыбалка. Да, ну не ночная получается. Без ночевки. Без ночевки, да. Получается с утра с 11 утра до 5 вечера это дневная. И с 6 вечера получается до 12 ночи это вечерняя. Ну тут работают ребята опытные, которые показывают, все готовят. Также еще в течение дня, когда люди рыбачат, перед уходом мы им показываем тычки на налив, получается. Вот это интересно, да. Как часто налим вообще ловится? Ну это от погоды тоже зависит. От погоды, получается, от температуры. В начале, получается, ну конец января, в начале февраля было лучше. Сейчас уже как-то перестало клевать. Ну, сейчас вечером посмотрим. Примерно получается, если с Даркалаха ехать где-то минут 15 можно. Ну, а с 203-го, если вот по протоке ехать, где-то полчаса, да, ну, так будет. Ну, сами понимаете, то, что люди, у людей времени мало совсем, те, которые работают на постоянной работе, они, получается, вот есть только один выходной, далеко им невозможно ехать, можно сказать. Получается, к нам приезжают и отдыхают, получают душу. Ну, также хочу поблагодарить вас, пользуясь моментом, потому что вы сегодня к нам приехали в гости. Да не за что. Вот. Мы, конечно, Да. всегда рады стараться, И потому что поддержка. За презент такой календарь. У людей вопросов уже не будет, наверное. Вот. На самом деле это правильное направление, потому что, ну, как говорится, приятное с полезным, да? То есть Да. и людей как бы людям доступ организовываете. И очень самому порыбачить приятно, как говорится, да, посидеть. Вы сами рыбачите же тоже? Да, тоже в вечернее время после работы можем приехать, тоже Ну, порыбачить, отдохнуть, да? отдохнуть, поговорить. Вот. А по записи, как вам, допустим, нужно заранее, допустим, договариваться, так думаю? Да, ну определенные даты уже как бы, если кто-то хочет забронировать, спрашивает даты. И если эти даты свободны, то мы записываем людей. То есть нужно 50% все равно звонить будете заранее, делать, потому да, что звонить. чтобы вы должны приехать, что-то, да, подготовить, наверное, да? Я так Нет, понимаю. ну в течение дня получается, бывают звонки, когда вот утром звонят, где-то в часа
9, да, и в 11 хотят уже приехать. За 2 часа можно, в принципе, все это организовать уже, да. Ну, бывают моменты, когда уже заранее, за месяц уже как бы бронируют все. Сейчас получается уже вот 3 марта, вот 2 марта уже бронированные выходные. Будние дни в основном, ну, моменты там свободные есть. Свободные дни. По бронированию как? Предоплата есть? Предоплата обязательная, потому что если ну, 50% получается, они оплачивают и бронируют, записываются. Потом в этот день, если они, ну, если не приезжают, как бы это, все это, ну, как для страховки получается. По дороге что можете сказать до вас? Заметает ее, нет кругой? Да, вот как раз февраль, сейчас начнет, наверное, заметать. Ну, трактором мы все это дело решаем, очищаем, чтобы люди приезжали на маленьких машинах. Так что большой сложности мы не видим. Стараемся все заранее все это сделать. Ну вот, друзья, в этот раз я с собой взял весы. И сейчас вот мы уже собираемся потихоньку. Ради интереса сейчас Петр нам собирает рыбу, и мы ее взвесим ради интереса. Вот это за 2 часа, друзья, да? За 2 часа. Увы. Совсем неплохо. Вешивание. Ага. Волны волны-то. Ага. Кому-то Нормально, нормально. Сейчас. Чуть пусть веса прибавить еще маленько. Ну все убрал, Дина. Она. Сетканка. Бутыка. Эй, да? Бутыка не удастся. Так. 6735. Все нормально вот за 2 часа. 6700 килограммов. 2 часа где-то бак. Ну вот, друзья, спасибо нашим друзьям Рыбалка на Ермолке за сегодняшнюю рыбалку, за этот отдых. Вот. Приезжайте, друзья, сюда, отдыхайте, рыбачьте. Вот. Ну, во-первых, хотим поблагодарить Вячеслава, что сегодня к нам пришел со своими друзьями. Очень хорошо отдохнули. Сегодня рыбы было навалом, много поймали. Так что тоже приглашаем на рыбалку к нам. Приезжайте, отдыхайте вместе с нами с рыбалкой на Ермолке. Вся информация, друзья, будет в описании под роликом, а также номер телефона вот здесь. Звоните, пишите. Всем пока. Спасибо. Ставим лайки, пишем комментарии, делимся с друзьями.